Подарки, так подарки. Далековато. Божий бесценный, неоплатить вселенной, нам Иисус даром принес всем избавление от слез. Перед младенцем склоняю, трепетным сердцем смиряю, нежность, любовь я отдаю, сердце и душу свою. Что могу я младенцу Христу подарить, что могу я ему подарить, чем отдать за спасение? Что могу я отдать за спасение? Слава Богу! Ну, они заслужили аплодисменты.